Ты старше чуть. Ты это вот рябина, что тянет руки в золото полей. Ушел туда гулять ее любимый, один из тех высоких тополей. Она устала в холодности смотрит, в задумчивость осенней тишины, давно себе замысливая постриг в нездешних мест безмолвные сады. А ветер все одно и то же клонит. Он не вернется к прошлому, не верь, как месяц сядет в кость на небосклоне, другая в ночь ему откроет дверь. И в темноте, в тяжелой полудреме, обиду смяв под шелковый платок, стоит она задумчиво в изломе душевных сил и смотрит за порог. И вот уж месяц стаял в предрассвете, взошла от рек остывшая вода. Стоит она в холодном безответье. Кому теперь осенняя нужна?